чувствовался с ним, вряд ли сговорился, но я рискнул. Скорить. На что подвигнуть должны меня мой сан и ваша речь? Не промолчу, чтобы вы не заблуждались, обижать упреками не стану. Однако же решительно скажу. Благодарю за честь, но вашей просьбе не по заслугам воздана мне честь. Во-первых, даже если предо мной препятствий не было, когда бы к трону прямой вел путь наследственного права, и то я рад был скрыться от величия. Так как грешен я, так духом слаб, я упресел. И океан мне страшен, я фимями славы задохнусь, но нет во мне нужды. Хвала Творцу. А если вы в нужде? Не я вам нужен. Державный плод есть на державном древе. Со временем созреет этот плод и осчастливит вас своим правлением. Вы ждете от меня, я от него, чтобы я стал понимать. Избави Бог. Эдуард, сказали вы, сын короля. Но он не сын законной королевы. Хоть благородного женщину вам славы, ваши породы и шапки, только вкинуться, как следует в их суть. Был среди Люсия ночью ваш брат, потом ее вели в пыль по новой ночи сестрой французского монарха, полный ноутбук. Оставив их обеих, предпочел Эдуард Елизавету. Не ищи, отсечу вдову. С тому же своры ребятни. Перестив его со столюбивый взор, она его величие. Вниз опустил. С ней незаконным браке он прижил сынка. И вот его задумный принц. Я думаю, это природные другие, когда беспочвенные кое-кому границы языку я не поставлю.
Итак, Лорд попросил вас принять высокий сан. Коль нет ни снисхождения к нам всем, а вместе с нами и в стране, то для того, чтобы в роду великом, очищенном от порчи лиходейте, восстановить преемственную власть. Милор, позволят подданные массы! Отвергните всеобщую любовь! У вас не просят! Зачем? Зачем свалить хотите на груз на плечи мне, я? Я не кажусь до трона. Не гневайтесь, но я на вашу просьбу не смею дать согласие. И не дам. Отказ! Так вот, Малак. Хотите вы, не хотите, племянник ваш не будет королем. Тогда на трон мы возведем другого, предав забвению и стыду ваш род. И с тем сейчас уходим мы отсюда. Пойдемте, больше не о чем просить. Не гневайся, мой добрый викинг. Свалить на плечи целый мир забот. Хоть восстанет душа моя совесть. Но если, подчинившись вам, я встречусь со сплетней грязной, с черной клеветою, то пусть меня опять наградит настойчивость безжалостная ваша. Видит Бог, и видели вы сами, как остынели сих я был далек. Вот мы видим, мы всем расскажем. И рассказав, вы скажете лишь правду. Когда угодно вам короноваться, ваша светлость? Ну, ваше. Как угодно вам. Я вас приветствую, как короля. Да здравствует король английский Ричард! Да здравствует!